До микрофона запрошивается Белов Вадим Витальевич. Пять хвилин на презентацию программы и потом за Прошу. Добрый вечер. Ну, я Белов Вадим Витальевич, коренной житель Ирпеня, всю жизнь родился здесь, живу здесь и знаю, какой был Ирпень 20 лет, 30 лет, 40 лет назад – я тоже плохо говорю на украинском языке, хоть я учился здесь в школе, и это, ну, так было, что в РПЕ никогда не общались на украинском языке. Сразу, считайте меня как хотите, но так оно и есть. Я, у меня программа простая. Я хочу вернуть Ирпеню курортный статус и хочу, чтобы Ирпень был таким же ну, красивым зеленым городом, чтобы в него приезжали люди отдыхать, смотрели, любовались нашим городом. Второе, что я не не буду говорить, что кто-то тут плохой, кто-то тут хороший. Я имею свою позицию. Я хочу сказать, что я хочу, чтобы наши дети дышали здесь нормальным воздухом. И я знаю, как это устранить. Третье. Я хочу привлечь наших, как говорится, застройщиков для, для, для развития нашего города, для инфраструктуры нашего города, для того, чтобы они также помогали нам развивать этот город. Они пользуются нашими землями. Они должны и помогать развивать этот город. Все, вот моя предвыборная программа. Запитание? Да. Переходимо до запитань. Перше запитання. Прошу вручити микрофон. У меня к вам вопрос. Вот Моршин, из, понятно. Русковец, понятно. Как вы будете делать, за счет чего город курорт? Мне очень интересно. А вы местный житель? Да, я местный житель. Конечно. А Ирпенский статус не был курортным раньше? Вы не путайте. город уже ирпень. И это уже, нам нужно думать о том, что это город будет для комфортного проживания гаража, но никак не курорт. Я не знаю, в Ворзе еще будет ли курорт, но в уже точно не курорт. И если есть какой-то у вас план, как вы людей сюда, чтобы приехали отдыхать в курорт, я хотел бы услышать вас. Спасибо. Ну, во-первых, в Верпене осталось много лагерей заброшенных. Заброшенных, потому что им ни до кого нет дела. С них сделали мусорки и все такое. Можно привлечь инвестиции. Для того, чтобы обратно же эти лагеря начали существовать, санатории. Почему нельзя привести в, дом порядок, в порядок дом писателей, который находится на Цветочной 2? И будут также сюда ездить писатели. Он, это памятник. Туда всю жизнь ездили писатели. Еще, насколько я знаю, Штефсолита Пунька там был. Всякие там писали. Это, это возможно. Нужно создать условия. Зачистить... Ну, это уже другой вопрос. Переходимо до питання номер два. Кака как? Вадим питання від студентів, мабуть, від співробітників податкового вузу. Нам рік тому пообіцяли за місяць Анатолій Федорок да і Володимир Кавлюк добудувати два гуртожитки п'яте і шосте на 900 людей. Вже пройшло більше ніж рік. Є питання до вас: ви б як мер змогли виконати свою обіцянку і за рік знайти 50 тисяч доларів, да, щоб добудувати студентам і співробітникам гуртожиток? Чи ви, ви уникали би від відповідальності? Ходили і просто забули про свою обіцянку? Нет, если бы я дал обещанку, я, я бы ее сдержал. Поэтому я сейчас здесь стою никому ничего не обещаю. Переходим к вопросу номер четыре. Добрый день. Українська мова такая, можно разговаривать и российскую. Я... Не проти. але тут зібралося 200, 200 людей. 200 людей, які хочуть почути ваш план дій. Я чув вас 5 хвилин, чи скільки ви говорили, але я не зрозумів, який конкретно, з якими цілями, з якими сроками і що ви плануєте зробити в цьому місці за час, який ви, можливо, будете головою, якщо вас оберуть. Який ваш конкретний план на ваш час можливого, можливої роботи? На два роки, вибачте. Uh, можна, я також задам питання. Ну, я отвечаю на вопрос так, что я буду развивать этот город и, и опять же, делать его курортным, конкретней. Развитие Ельбена, куда его еще развивать? Его уже надо сохранять, его его нужно сохранять. Подождите, вы являетесь местным жителем, или? Вы учитесь в академии, молодой человек. Ну вы же не местный житель. Вы не знаете, какой был Рпень. И... И... Он был поселок. Итак, З смысле мы відповідь зрозуміло. Прошу останнє питання цьому кандидату. Питання номер п'ять. Пан водім, я хочу вас запитати: якщо ви будете мером і отримаєте в своє розпорядження інвестиційний проєкт на мільярд доларів, як, з, метою, з метою наповнення бюджету робочих місць і покращення добробуту в десятки разів наших жителів, ви готові його виконувати чи ні? Считаю, ну, если это будет не в ущерб городу и населению, да. Доброе, Дякую.